Експерти вже знають, як змінять ресторан. Особливе місце у новій концепції приділили солодощам. Вперше в житті Оля готуватиме шоколадний мус під контролем відомого шеф-кондитера Валерія Созановського. Такого чоловіка вона теж бачить вперше. Я в асторі. Ми знаходимося в світа святих. Закейка. Для начала нам нужно пюре маракуйя. Наша задача — добавить пектин с сахаром. Когда я был на обучении в школе Франции, там эти были пектины, глюкозы. Я думал, боже мой, где я это возьму все в Украине, в Киеве. Вот, она у нас начинает кипеть, можете мне помогать. По чуть-чуть будем всыпать пектин, только не все сразу. Нам очень важно, чтобы он равномерно разошелся по всей нашей массе. Видите, оно уже начинает густеть. Снимаем. Дальше у нас будет готовится мусс. Сливки. 35 процентов. Да. Скипел тоже, помогайте мне. Очень главное проверить в самом низу. То есть мы смотрим, да, в самый низ. Если ничего нет, то шикарно, идеально. Расскажите, да как вы до всего пришли, чтобы стать кондитером? У меня всегда была какая-то тяга к готовке. И в какой-то момент я смотрел, что все привозят из Европы коробочки ледюря с макаронами, этими миндальными печеньями. Я подумал, ну какого черта можно же сделать у нас. Честно, Валера, с ним так легко. Я ты мне я так боялась. Здесь. А он выявляется ну, очень хорошей людьми. У меня было там три месяца обучения. У меня первая неделя, это был просто адский ужас, где французы шефы орут, все кипит, название на французском. Но вот макароны, миндальное печенье. я с дубом, боже, как у меня классно получается. Вот это они у меня вкусные. Я сейчас смотрю на те фотографии, и мне хочется реально рыдать. Потому что там все вот такое кривое. Да, то есть это вопрос попыток. Он рассказывал свою историю, а я уже думала про то, как я пойду дальше. Надо вставать с дивана, там, поднимать свою пятую точку и идти до своей мрии. Европейские, кондитерские, европейские шефы, если им написать письмо, что я хочу стажироваться, они с огромнейшим удовольствием берут. Поэтому дерзайте, я думаю, все получится. И в финале мы это все завершим шоколадным декором. Ну, я вам спасибо, честно, спасибо, Валеки. Мне тоже понравилось.